Жаль, что это не уступающие классику «Динамо Шахтер», а, пожалуй, его превосходящие. Поединок нынешнего и бывшего клубов Николая Павлова, Ворсклы и Ильичевца по зрелищности и накалу можно занести в актив обеим командам с огромным плюсом. Матч начался довольно неожиданно, без раскачки и без разведки. Уже на второй минуте голкиперу гостей Шуховцеву пришлось вступить в игру самым серьезным образом. Ильичевец потратил на адаптацию всего 15 минут, на исходе которых Кашевский открыл счет. Белорусский легионер не стал приближаться к воротам соперника, а нанес удар. На его счастье мяч рикошетом изменил направление полета и кипер ворсклый долганский среагировать не смог. Спустя три минуты мариупольцы могли забить второй мяч, но с хлестким ударом Сытника Долганский справился. До 36-й минуты трибуны Полтавского стадиона жили ожиданием ответного хода любимой команды. И дождались. Йован Марковский откликнулся на передачу Ярмаша и головой пробил в дальний угол ворот Ильичевца. Можно себе представить, насколько был раздосадован Шуховцев, ведь он почти достал этот мяч. А на 56-й минуте сербский полузащитник команды Николая Павлова вывел Ворску вперед. Голевая комбинация кулаков в Янузе Марковский получилась довольно симпатичной, что по достоинству оценили трибуны стадиона Ворскла и наставник команды. Знал бы Николай Петрович, что случится дальше, наверняка после поздравлений всыпал бы своим подопечным за беспечность загодя. Поведя в счете, полтовчане успокоились и принялись откровенно сушить матч затяжными атаками. А Ильичевец, глядя на это, воспрял духом и пошел вперед. Мощнейший удар сопернику на 87-й минуте нанес вышедший на замену Аберемко, который ударом головой завершил одну из атак своей команды. Но это был только нокдаун. В нокаут полтовча послал Дмитрий Воробей, который после флангового навеса того же Аберемко красивым ударом вогнал мяч в сетку ворот. Любопытно было бы наблюдать, что в ответ предложат футболисты Ворспы, да вот только время матча подошло к концу. Гости, триумфаторы по праву, однако хозяева своей игрой поражения никак не заслуживали.